В чашу просеем сухие ингредиенты: сахар, какао, муку. В них добавляем ванильный сахар, соль и соду. Все ингредиенты перемешиваем до однородного состояния. В сухую смесь добавляем сливочное масло, молоко, растительное масло и яйцо. Смешиваем блендером до однородной массы. Вот такое тесто у нас получилось. Не сильно густое и не сильно жидкое. Добавляем столовую ложку уксуса и все перемешиваем. В форму, смазанную маслом, выливаем тесто. Готовые бисквиты остужаем, обрезаем по нужному диаметру и делим на 2-3 части. В сотейник кладем ягоды и сахар и томим на маленьком огне до растворения сахара. Ягоды отделяем от сиропа и перекладываем в другую чашку. Во вставшийся сироп добавляем немного воды и ставим на огонь на 1,5–2 минуты. Это у нас получится пропитка для коржей. В чистую сухую чашу выливаем охлажденные сливки. И взбиваем до мягких пиков. Постепенно добавляем сахар в 2-3 этапа. Почти готовые взбитые сливки добавляем творожный сыр маленькими порциями в 2-3 этапа. И взбиваем до твердых пиков. Вот такой вот крем у меня получился. Он очень густой и хорошо держит форму. Остывшим сиропом мы пропитываем первый корж. Выкладываем лопаткой крем и равномерно его распределяем.
поверх крема хаотично выкладываем ягоды. На ягоды ложим пропитанный с внутренней стороны корж. И также пропитываем его верхнюю часть. На последний корж выкладываем почти весь крем, оставляя немножко для украшения торта. Готовый торт посыпаем шоколадной крошкой, либо поливаем растопленным шоколадом. Декорируем торт оставшимся кремом. Для украшения я использовала кондитерский мешок с насадками. Далее украшаем торт свежими спелыми ягодами вишни или черешни. Ну вот и все, наш торт готов. Приятного аппетита! Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на канал, ссылка в описании.